Нам ли с тобою жить в скорлупе? В поезде ездить в отдельном купе? На самолете в кабинке сидеть, только в окошко на землю глядеть? Не умещается радостный мир в тесном уюте наших квартир. Вспомним свои молодые года, как нас подхватывали поезда, в красных теплушках песню везли, слов ее слышать без слез не могли. К нам подлетал паровоз, молодец, в облаке шумном надежд и чудес. Руку протягивал машинист, спросит лишь: ты коммунист? Коммунист. Ну так поехали дальше, вперед. В молниях вился колес оборот. Наши квартиры во весь горизонт. Нас за полмира вечность везет. Разве не может теперь это стать? Может сквозь время лететь и блистать, время нам молодость снова вернуть. Ею намечен проложенный путь. Книги для всего народа, вещи на размер страны, вровень звездам небосвода, в разворот морской волны. И стихи писать такие, чтобы взлет, а не шашки, чтоб сказали: вот стихия, а не просто вот стишки. Чтобы пелись и читались, признавались за родных, чтобы ими все питались, а не пятились от них. Чтобы ими все гордились, чтобы глаз не отвести, чтобы сами затвердились, стали в памяти цвести. Книги для всего народа, вещи на размер страны, по масштабу небосвода, вот что делать мы должны. И стихи должны такие быть, чтоб взлет, а не шашки, чтоб сказали: вот стихия, а не просто вот стишки. Говорила моя забава, моя лада, любовь и слава. Вся та жизнь твоя небылица, вечно с былью людской ты в ссоре, ходишь, ищешь иные лица, ожидаешь другие зори. Люди чинно живут на свете, расселясь на века, на версты. Только ты, схватившись за ветер, головой в бурю уперся. Только ты, ни на что не схоже, называешь сукно рогожей. Отвечал я моей забаве, моей ладе, любви и славе. Мне слова твои не померкли, и не впору упрек твой льстивый. Еще зори мои не смеркли, еще ими я жив, счастливый. Мне ль повадку не знать людскую? Обведешь меня словом ты ли? Люди больше меня тоскуют. Видишь, ветер винтом схватили. Видишь, в воздух уперлись пяткой, на машине качаясь шатко. Только тем и живут, и дышат, довести до конца уменья. Как такие вздумать снаряды, чтоб не падать вниз на каменья? Чтобы каждый, вольный и дошлый, наступал на облак подошвой. И я знаю такую сказку, что начать так дух захолонит. Мне ее под вагона тряску рассказали в том эшелоне, что как пойманный в клетку рыскал по отрезанной уссурийской. Есть у многих рваные раны, да своя болит на погоду. Есть на свете разные страны, да от той, что узнал, нет ходу. Если все их смешаю в кучу, то и то тебе не наскучу. Оглянись на страну большую, полоснет пестротой по глазу. Люди в ней не живут, бушуют, только шума не слышно сразу. От ее глубокого вала и меня кипеть подмывало. Вот расплакалась мать над сыном в том краю, что со мною рядом. В этом пахнет пот керосином, рыбий жир в другом виноградом.
и сбежались к уральской круче горностаевым мехом тучи. Вот идет верблюд колыхаем бурханами песен плачевных, и на нем, клонясь малахаем, выплывает дикий кочевник. Среди зарев степных и марев он улиткою льнет к Самаре. А из вятских лесов дремучих, из болот и ключей гремучих, из глухих углов Кереметьи, по деревьям путь переметив, верст за сотню, а то сот за пять пробирается легкий лапоть. Вот из дымного Дагестана, избочась на коне потливом, бьется всадник осиным станом, синеватым щеки отливом, а другой, разомчась предгорий, за спиной оставляет зори. А еще в глухом отдалении, где морская глыбь посинела, тупотят копыта оленьи под луной окоченелой. Медный остров, выселок хмурый, шлет покрытых звериной шкурой. Отовсюду летят и мчатся, звонит повод, скрипит подпруга. Это стягиваются домочадцы, что не знали в лицо друг друга. Из становий и из урочищ собирает их старший родич. Он лежит под стеною кремлевской, невелик и не грозен с виду, но к нему всех слез переплески, всех окраин людских обиды, не заботясь времени тратой, поспешают вдогон за правдой. Он своей силой не хвастал, не носил одежды парчевой, но до льдов, до снежного наста им в конец весь край раскорчеван. В Бухаре и в Нижнем Тагиле говорят о его могиле. Что же ты грустишь, моя лада, о моей непонятной песне? Рада сердце или не рада жить с такой судьбою вместе? Если рада слушать такое, не проси от меня покоя. Знать, недаром на свете живу я, если слезы умею плавить, если песню сторожевую я умею вехой поставить. Пусть других она будет глуше, ты ее пригорюнись, слушай. Раненым медведем мороз дерет, самки по фонтанке летят вперед. Полоз остер, полосатит снег. Чьи это там голоса и смех? Руку на сердце свое положа, я тебе скажу, не тронь палаша. Силе такой, становясь поперек, ты б хоть других не себя поберег. Белыми копытами лед колотя, тени по литейному дальше летят. Я тебе отвечу, друг дорогой, гибель не страшная в петле тугой. Позорней и гибельней в рабстве таком, голову выбелив, стать стариком. Пора нам состукнуть клинок о клинок. В свободу сердце мое влюблено. Розовые губы, витой чубук, синие гусары, пытай судьбу. Вот они, не сгинув, не умирав, снова собираются в номерах. Скинуты ментики, ночь глубока. Ну-ка, с пентика полный бокал. Нальем и осушим, и станем трезвей. За южное братство, за юных друзей. Глухие гитары, высокая речь. Кого им бояться и что им беречь? В них страсть закипает, как в пене стакан. Впервые читаются строфы цыган. Тени по литейному летят назад, брови из-под кивера дворцам грозят. Кончена беседа, гони коней! Утро вечера мудреней. Что же это, что же это, что же это за песнь? Голову на руки белые свесь. Тихие гитары, стыньте дрожа. Синие гусары под снегом лежат. Сто довоенных внушительных лет
стоял императорский университет. Стоял, заложив у глава главу умов просвещения и точность наук. Но точны ли пределы научных границ в ветрах перелистываемых страниц? Не только наука, не только зудеж. Когда-то здесь буйствовала молодежь. Седые ученые в белых кудрях немало испытывали передрях. Жандармские шпоры вонзали свой звон в гражданские споры ученых персон. Фельдъегерь тех споров конца не дождал, их в тряской телеге сопровождал. И дальше за шорох печористых рек конвойным их вел XIX век. Но споров тех пылких, обрывки, обмылки летели как эхо обратные ссылки, и их диссертации изорванных клочья, когда еще ты не вставал, пролетарий, над синими льдами, над царственной ночью, над снами твоими, кружась, пролетали. Казалось бы, что это? Парень-рубаха, начитанник Гегеля и Фейербаха, не ждя для себя ни наград, ни хваленья, стал первым из равных на кряж поколенья. Да кряж ли? Смотрите, ведь мертвые краши того, кто цепями прикован у кряжа, того, кто пятой самолюбие расплющив, под серенькой русского дождика клющий, стоит объярмован позорной доскою, стоит нагружен хомутовой тоскою. Дорога плохая, погода сырая, вот так и стоит он, очки протирая, воды этой тише, травы этой ниже, к бревну издевательств плечо прислонивший. Но небо в свидетели призывая, смотрите, как грозно сверкают зорницы, следите, как туча растет грозовая, терпенье народа имеет границы. 100 довоенных томительных лет стоял императорский университет. На север сея стоял и на юг умов просвещения и точность наук. Но точны ли пределы научных границ в ветрах перелистываемых страниц? С наукой власть пополам поделя, хранили его тишину педеля. Студенты, чинный став чередой, входили в вылощенный коридор. По аудиториям шум голосов взмывал, замирал и сникал полосой. И хмурые своды смотрели сквозь сон на новые моды ученых персон, на длинные волосы, тайные речи, на косовороток подпольные встречи, на черные толпы глухим ноябрем, на росчерк затворов, на крики «умрем», на взвитые к небу казацкие плети, на разноголосые гулы столетия, на выкрик, на высверк, на утренник тот, чьим блеском и время, и песня цветет. С неба полуденного жара не подступи, конная буденного раскинулась в степи. Все, что мелкой пташкою вьется на пути, перед острой шашкою в сторону лети. Не сынки у мамени к помещичьим дому, выросли мы в пламени в пороховом дыму. И не древней славою наш выводок богат, сами лица лавою учились на врага. Пусть поныне хвастают посадкой на скаку, смелим рысью частою их эскадрон в муку. Будет белым помниться, как травы шелестят, когда несется конница рабочих и крестьян. Не затеваем бой мы, но, помня перекоп, всегда храним обоймы для белых черепов. Пусть уздечки звякают памятью о нем, так растопчем всякую гадину конем. Никто пути пройденного назад не отберет.
конная Буденного, армия вперед! Чтобы даром силы не рассеивать водному могучему потоку, говорят, что наши реки севера можно повернуть к юго-востоку. Их, чьи имена знакомы издавна, Обь, Иртыш, и Енисей, и Лена, белыми буранами освистана гребни их серебряная пена, многими сказаниями добылими слух об их богатствах перемножен, долгими извилистыми милями путь их нетревожимый проложен. А гранит, гремя седыми гривами, ничего не видя за собою, утихают, никнут переливами пред холодной обской губою. Вы туда попристальнее гляньте-ка, как земля на севере бесплодна, как пуста прибрежная романтика, безо всякой пользы многоводна. Есть проект, чтоб силы вод текучие, изобилье драгоценной влаги перекинуть на пески сыпучие, на сухие степи и овраги, чтобы каракумы опаленные, где смуглеет саксаул без тени, вырастили б сочные, зеленые, тысячи полезных нам растений, чтоб без дорогой валютной выписки соль земли разливом вод питая выгнать хлопок мягче, чем египетский, рис белее, чем в самом Китае, чтоб коврами цветовыми под ноги розы расстелила нам пустыня. Все это режим пространства водного может сделать буднями простыми. Как же это, чтоб не тундрой севера в океана прорву утекая, а в моря пшеницы, хлопка, клевера хлынула энергия такая? Это грандиозное строительство, чей размах лишь в мыслях охвачу, нашему советскому правительству, одному ему лишь по плечу. Затевали и американцы поворот своей реки Лаврентия, да как стали в спорах пререкаться, так и продолжают полстолетия. Реку поворачивать обратно. Поднимались конгрессмены лысые, беспримерно и невероятно, и не согласовано с традицией. В части сохранения традиций был их довод прост до умиления. Большинство должно на них трудиться, меньшинство держать бразды правления. Бизнесмены, члены Ку-клукс-клана, гангстеры в четвертом поколении, что им до строительного плана, отклонили при повторном чтении. Для судостроительных компаний, для больших компаний электрических был совсем не нужен, нежеланен сброс обратный вод в таких количествах. Дожидайтесь, правнуки, на фермах, не дождаться вам воды на пажитях, не лишить вам дивидендов верных, жирно малополиями нажитых. Только лишь в стране социализма, с новой человеческой породою, в государстве творчеством пронизанным можно прочно овладеть природою, управлять землею и водою, изменять воздушные течения, можно старость сделать молодою, всю в проектах, в будущем свечении. Хлеб, тепло, одежда, обувь, лес густой, да лев толстой, больше требовать не пробуй, сверх того каприз пустой. Крепко сложен, прочно слажен дом, начало всех начал. Все, что и ты работой нажил, все, что сердцем настучал. Остальные люди тоже жить должны таким трудом, чтобы обувь, хлеб, одежа, прочный мир и светлый дом. Да не всем удача светит, я стихами не солгу. Может, я один на свете так беспечно жить могу. Отдав в Москве старушке честь той, что веков падает в дрему, поедем утром часов в шесть к Тушинскому аэродрому. Вот здесь
не долгорукий князь и не боярин древний Кучка. С Москвой здесь будущего связь. Она не бабушка, а внучка. Она могуча и стройна здесь по-особенному явно, как весь народ, как вся страна своеобычна, своенравна. Сюда другие города должны пожаловать девиться. Москва здесь в яве молода и впрямь красавица-девица. Сюда широкое шоссе гостеприимным жестом манит. И новая во всей красе Москва перед тобой предстанет. Здесь широко открыла даль времен грядущие просторы. Над зеленью стекло и сталь здесь останавливают взоры. Здесь сила новой красоты, могучей, точной, яркой, веской. Здесь обнаружены черты московской юности советской. Здесь виден новый взмах и взлет сооружений мощных своды. Здесь силу с силой волжских вод московские свивают воды. Здесь горизонта чистый край щитом от вражеской угрозы. Взмывают в небо, то и знай, стальные легкие стрекозы. Они летят во все концы своей страны необозримой. Ее птенцы, ее гонцы, неся привет Москвы любимой. Взбивайтесь выше сокола, путем высоким коммунистов, чтоб наша навсегда взяла, чтоб 30 превратилась в 300. Летите вверх, стремитесь ввысь к великой благодарной цели, чтоб 30 вешек разрослись, в века поднявшись, зашумели. Ведь все, что раньше было сном, мечтой, видением, сказкой древней, осуществилось нашим днем и стало былью повседневной. Так грянем здравицу Москве, ее трудам, ее здоровью, чтоб вечно юн ее рассвет сиял под соболиной бровью. Хоть у тебя немало мокрых, свежих рощ, лишь щеки утирай. Я тебя не славлю, Курский округ, Соловьиный край. Что мне вспомнить, чем меня дарила родина щербатая моя? Рытые да траченные рыла, пьяные дядья да кумовья, со времен забытого удела на веки веков здесь земля не струнами гудела, громом волосатых кулаков. Били в душу, душу выбить силясь, а потом иди ищи, кто пустил густую кровь с потылиц, чьей свинчаткой свернуты крещи. Поднимались, падали, сходились городские против слободских, плакали, судились, торговали, и не стало их. Вновь родившись, петь пытались снова, но звериным воем захрипел, из зубов расшибленных с полслова выпадал напев. И зари пустынное сияние над быльем постылого мирка, над Путивлем, Суджей, обаянью гасло отсверкал. Бор дремучий над рекой гремучий, это только песенный галдеж, а на деле не изловишь случай, так и пропадешь. А на деле скривленные ивы, серый свет, что будний день зажег, тускли, холодный и ленивый плоский бережок. Что ж сказать на путь и на прощанье вам, что в темень времени сбежал, все еще грозитесь мне, мещанье, выселки с глухого рубежа. Стойте ж, добывайте здоровеньки, вас не тронет лесть или хула, Люшенька до нижней деревеньки, тенька в шеи вдоль колокола.
Стойте крепче. Вы мое оплечье, вы мои деды и кумовья, вы мое обличье человечье, курские края. Дом стоял у города на въезде, окнами в метелицу и мглу. Близостью созвездий думалось и бредилось ему. Заревое пламя било в стекла, плыл рекой туман. Дом дышал густыми коноплями, свежестью сводившую с ума. Он хотел крыльцом скрипучим дергать, хлопать ставней, крышей грохотать. Дом хотел шататься от восторга, что вокруг такая благодать, что его до стрех обстав, подсолнух рыжей рожей застил от других, точно плыл он на прохладных волнах калачей и лопухов тугих. Что с того, что был он деревянным, что приштопан к камню землю врос? От него тянулись караваны свежих рощ, он кружился и гримасы корчил, млел огнями, тьмою лиловел. И его ветров весенних кормчий вел других ковчегов в голове. А когда рябила осень лужи и брало метелицей кусты, дому становилось хуже. Он стоял примолкшим и пустым. Только это с улицы казалось, а внутри он полон был и жив. Даже если вызывал он жалость, сам себя, смеясь, ловил на лжи, так как зорь за розовевший иней, стекол за алмаженный узор, вспыхивал и цвел, как хвост павлиний, синий и зеленый бирюзой. И дымясь под первую порошей, коренастый, тихий, небольшой, он вставал опять такой хороший, со своей дымчатой душой. И тепло запечное не тратя, и забив оконные пазы, по косым линованным тетрадям он твердил столетние азы. И такой же тишью невредимы, заморозком взятые в тиски, по соседству подымались дымы, будин безголосые свистки. В доме плыли тени, кошки, кружки, фикуса, луны, детских откровений и смятений, тишины и старины. Сквозь пазы растрескавшихся кафель плыл жарок и затоплял края, где басовый стариковский кашель гул вливал в рассохшийся рояль. В доме пели птицы, сойки, коноплянки и клесты. И теперь еще мне птичий щебет снится, зори, росы, травы и кусты. И теперь глаза бы не глядели, уши бы не слушали иной, кроме той передрассветной трели, что будило детство за стеной. И когда тавровое мещанство, я теперь смотрю тебе в глаза, я не знаю, где я умещался, кто мне это в уши насказал. Может, в клетке, может, из-за прутьев, горькой болью полный позарез, в сны мои протискивался грудью свежезаневоленный скворец. Потому ни дни, ни имена я, темный страх в подзорье затая, лишь тебя по бревнам вспоминаю, дом мой, сон мой, молодость моя. Травою зеленой одет, лукаве прищуренным глазом, охотничьим длинным рассказом прошел и умолкнул мой дед. Забросив и дом, и жену, и службу в казенной палате, он слушал в полях тишину, которой за подвиги платят. Сверкала его лебеда на 200 шагов без отказа, и зверю из черного лаза двуногая мнилась беда. Медведицы жертвенный рев, на лапах качавшийся задних, когда выступал медвежатник из мрака безмолвных дерев, и зимнюю ночь он шел с волками на честную встречу, и ахало эхо картечи по заимкам заспанных сел. И я, его выросший внук, когда мне приходится худо, лишь злую подушку примну, в
Все вижу в нем Робина Гуда. Зеленые волны хлебов, ведущие с ветром беседу, и первую в мире любовь к герою, к охотнику, к деду. Бабка радостною была, бабка радугою цвела, пирогами да поговорками знаменита и весела. Хоть прописана в крепостях, и ценилась-то вся в пустяк, но и в этой цене небольшой красовалась живой душой. Не знавала больших хором, не училась писать пером, не боялась ходить босой по лугам, покрытым росой. В тех лугах на ее наслед и набрел пересмешник дед. Нашутил перед ней, рассмеял, всеми росами насиял, на колени пред ней упал, из неволи ее выкупал. И пошла она за него, за курских глаз его синевой. Так и жили они с тех пор, губы в губы и взор во взор, а поссориться доводилось, ненадолго хватало ссор. Бабка радостною была, бабка иволгою плыла, понад яблоневыми ветвями мастерица на все дела. Отглядела на синий лен, отшумела под белый клен, до сих пор в нее над рекою соловьиный напев влюблен. Голос свистит щегловый: мальчик большеголовый, встань, протяни ручонки в ситцевой рубашонке, встань здесь и подожди-ка. Утро синё и дико, всех здесь миров граница сходится и хранится. Утро синё и тихо, солнце мокра гвоздика, небо полно погоды, сейма сияют воды. Пар от лугов белёсый падает под березы, желтый цветок покачивая, пчелы гудят в акациях. Мальчик большеголовый, облак плывет лиловый, мир еще занят тенью, весь в пламенах рожденья. Не уходи за это море дождя и света. Чуй, кочаны капусты шепчут тебе забудься. Голос поет щегловый: мальчик большеголовый, встань, протяни ручонки в ситцевой рубашонке. Огненными вихрами сразу пять солнц играют, счастье стоит старицей, сдунешь, не повторится. Шелк это или ситец, стой здесь теплом насытись, в синюю плавясь россыпь, искрами брызжут росы. Не уходи за это море дождя и света, стой здесь глазком окидывая, счастье свое ракитовое. Из четырех времен в году весна милей и ярче всех. С полей последний сходит снег, и почки пучатся в саду. Она не терпит зимних бурь, она людей зовет к труду. И как зима бровей не хмурь, выводит на небо звезду. Из четырех времен в году лето светлей и жарче всех. Оно дает созреть плоду и рассыпает свет и смех. Как хорошо, сбежав к реке, остановиться над водой, кукушку слушать вдалеке и видеть месяц молодой. Из четырех времен в году осень ясней и тише всех. Не слышно птиц, и на виду последний вызревший орех. Но открывает небосклон поляны выни серебря, чтоб виден был со всех сторон великий праздник октября. Из четырех времен в году зима свежее и крепче всех. Она пруды кует в слюду и заячий меняет мех. А на салазках вниз с горы, а шах голландский на коньках, а сквозь морозные поры вечер в колючих огоньках.
пел торжественно петух, пар курился на задворье, звездный жар почти потух, пел петух весны предзорье. Шли часы такой поры, голоса примолкли раций, столяры за топоры не подумывали браться, всех сморило по весне. Птицы, звери, ребятишки, все тонули в сладком сне, голову уткнув под мышки. Пел петух зарю не зря, мглистым утром до рассвета, и пришла к нему заря ярко-огненного цвета. Вся закутана в туман, словно в призрачной косынке, от нее весь лес румян, искорки в любой росинке, пел торжественно петух, эхом лес перекликался, ранний мир сиял вокруг, весь в лучах переливался. Как переменчива погода, то резкий холод, то тепло, то праздник птичьего народа, то песня прячется в дупло. Казалось бы, пора к отлету, уже сентябрь в седой росе, так нет, не отобьешь охоту к рябин раскинутой красе. Срывает ветер сучья сосен, скрипит олете тонкий ствол, тех жалоб звук не переносен. О чем? Что жаркий день отцвел? Но мы поэтому не станем печалиться прохладным днем, слезой лица не затуманим, а вспыхнем пламенем багряным рябин пылающим огнем. Прелесть утренней зимы. Дни стоят невыразимы, снегу хоть давай взаймы всем другим бесснежным зимам. Снег, и ель в снегу в белых пачках балериной, снег зажегся на лугу ювелирной витриной, иней мечет жемчуга, ветка вверх взметнется тенью, и осыплются снега театральным привидением. Белый прах пробьет столбом, чтоб развеяться бесшумно, в небе еле голубом, все безмолвно и бездумно, на оградах, на столбах шапки криво вздеты на бок, будто выпивший казак спотыкался на ухабах. Этот воздух, этот вид можно пить не без опаски, он действительно пьянит замороженным шампанским. Над ширью полей порожних небес весенний синяк. Зима плывет на полозьях, зима скользит на санях. Задумавшиеся деревья, задористые лучи, во врагах ревущая ревня, всклокоченные ручьи. На ветра скрещенных саблях сложил свою голову снег и свищет отходную зяблик зиме, уходящей во след. Открой скорее ресницы, не в зимнем беспамятном сне. Звенят, звенят синицы повторную славу весне. С тобою сядем рядом, на ветра большой самолет. Весенним водопадом нас с ног до головы обольет. Ты вспомнишь, как это похоже на то, что видел глаз, когда мы были моложе, но хуже в 1000 раз. Потому что только теперь нам без розовых очков все, видимо, точно и верно, раскрытую ширью зрачков. Открой живее ресницы, взгляни сюда сама, последние страницы перелистывает зима. Что выделывают птицы? Сотни радостных рулат, эхо по лесу катится, еле ухом шевелят. Так и этот, так и этот голос пробует певец. Цити-вити между веток, йори-фьори под конец. Я и сам в зеленой клетке, не роскошен мой уют, но зато мне сосны ветки словно руки подают. В небе гром наперекат, с небом, видимо, не шутки, реактивные свистят, крыльями кося, как утки. Ведь есть же такие счастливцы, что ранней осенней порой следят, как горят чернобривцы, склонившись над грядкой сырой.
их жарким дыханием согрето, и пахнет, как в пробке вино, осеннее позднее лето дождями на нет сведено. Давай же копаться и рыться в подмерзнувших комьях земли, чтоб в будущий год чернобривцы, как жар в холода, расцвели. Тихо-тихо сидят снегири на снегу, меж стеблей прошлогодней крапивы. Я тебе до конца писать не смогу, как они бедны и красивы. Тихо-тихо клюют на крапиве зерно, без кормежки прожить не шутки. Пусть крапивы зерно, хоть не сытно оно, да хоть что-нибудь будет в желудке. Тихо-тихо сидят на снегу снегири, на головках бобровые шапочки, у самца на груди отражение зари, скромно серые перья на самочке. Поскакали в припрыжку один за другой по своей подкрапивинской улице. Небо взмыло над ними высокой дугой, снег последней поземкою курица, и такая вокруг снегирей тишина, так они никого не пугаются, и так явны их поиски жизни зерна, что понятно, весна надвигается. Кружится, мчится земшар в зоне огня. Возле меня бег пар, возле меня. Возле меня блеск глаз, губ, зов. Жизнь начинает свой сказ с азов. Двое идут шаг в шаг, дух в дух. Трепет в сердцах, лепит в ушах их двух. Этот мальчонка был год назад без уз. Нынче глаза его жаром горят безумств. Эта девчурка играла вчера с мечом. Нынче плечо ей равнять пора с плечом. Первый снежок, первый дружок, двойник. Как он взглянул, будто ожог. Проник снег, а кругом них соловьи, перепела. Пальцы его в пальцы свои переплела. Стелят не сумерки, а васильки им путь. И не снежинки, а мотыльки на грудь. Не зазнобила бы без привычки ты рук. Их согревая без рукавички сжал друг. Ну и тихоня, ну и чудила, тем люб. Как бы с тобою не застудила я губ. Кружится, вьется земшар, все из меня. Возле меня щек жар, возле меня. Возле меня блеск глаз, губ, зол. Жизнь повторяет давний рассказ с азов. Не за силу, не за качество золотых твоих волос сердце в раз однажды начисто от других оторвалось. Я тебя запомнил докрепко, ту, что много лет назад без упрека и без окрика загляделась мне в глаза. Я люблю тебя, ту самую, все нежней и все тесней, что, назвавшись мне Оксаною, шла ветрами по весне. Ту, что шла со мной и мучилась, шла и радовалась дням. Те года, как вьюга вьючила груз снегов на плечи нам. В том краю, где сизой заметью песня с губ летит скользя, где нельзя любить без памяти и запеть о том нельзя, где весна, схватившись за ворот, от тоски такой устал, хочет в землю лечь у явора, у ракитого куста. Нет, не сила и не качество молодых твоих волос, ты всему была заказчица, что в строке отозвалось.